по началу видео или по названию видео я снимаю сегодня back to school вот back to school и уже у нас август поэтому скоро у нас начнется школа наверное первое что я начну показывать это мой конечно же дневник потому что как без дневника он у меня будет красный он вот такой вот кожаный и он очень мягкий ну, вот тут, как все обычно, белые вот красивые листы. Вот. Тут закладочка красная тоже. Вот, я вообще буду в этом году все красная, потому что у меня почти все принадлежности красные. Вот, все такое, дневник красный. Вторая вещь, это уже красный пенал. Он у меня вот так выглядит, как вы заметили, у него такой, это типа кожа, на самом деле, это не кожа, это искусственная кожа, скорее всего, или кожа зам. Дальше. Для записи правил мы купили красный блокнот. Вот, он тоже такой текстуры. Это у меня по математике я туда правила буду записывать. А тут... Еще один блокнот, видите, они вместе как бы. Вот. Это уже черный блокнот, он, он в линейку вот. И я сюда буду записывать правила по русскому языку. И вот хотите эти, хотите нет, я вот с этим разбиралась полчаса, как его открыть. Вот, потому что тут, вот, какой оно. Продолжим. Карандаши ластики тот самый обычный, тут в принципе нечего у нас показывать. Дальше, тетради. Тетради. Это, по-моему, у меня в линейку для русского языка. Это у меня что? Либо в линейку, либо в клетку. Это, по-моему, это для математики в клетку. Это у нас... Сейчас посмотрю, что это. Это у нас в линейку тетради с совушками. Они тут, кстати, разные. Вот, сейчас покажу, например, вот такие. Дальше вот, тут, вот, вот такая вот совушка. Кажется, Вот. Это с совушками тетради для, я уже для русского. Так, это для чего? Мы остановились? Вот это у меня тетрадки. Тут и в клетку, и в линейку. В общем, они разные. Ну, в точечку. Так. Что тут еще? Самое крутое. Ооо! Самое крутое это вот эти тетрадки. Тут как бы надписи ⁇ литература, литература, русский язык. Дальше что-то у нас история. Ну и так все предметы вот разные. Опять красный цвет. Цвета. дальше и вот тут еще это уже другая серия тетрадь это биология мне она очень просто понравилась что ей приятно трогать так математика дальше у нас такая идет дальше русский язык еще литрича и тут для сочинения это еще одна математика господи помоги попросите и вот еще история вот так с этим мы закончили я Самое нормальное. Мы зато купили кучу тетрадок, мы купили дневник, но мы не купили портфель. Потому что мы не нашли портфель. Те, которые мне портфели нравятся, у них спина, они как бы бумажные, и они очень некачественные. А те, которые мне не нравятся, это ранцы э, для первых-вторых классов. Вот. Я хотела купить... Рюкзак с печкой был, но мама сказала, что для шестого класса это слишком, это слишком.